Йому трохи за тридцять. А в творчому доробку перемоги на престижних рок-фестивалях, співпраця з відомими виконавцями, власні композиції, що отримали схвальні відгуки найприскіпливіших музичних експертів. Макс Величко, музикант і композитор, сьогодні в нашій програмі Крупним планом. Інколи е, твої колеги або ж друзі говорять про те, що ваша співпраця триває, наприклад, понад 10 років. у мене одразу виникає такое зустрічне питання. А з кількох же років ты почав писати музыку, і грати? С десяти чи як? Где-то в возрасте 7 лет родители отдали меня в музыкальную школу по классу фортепиано. А что отдали? Ты не хотел сопротивляться? Что далее? Ну, поскольку я был тогда ребенком, у меня не было осознанного, осознанного желания там, заниматься музыкой абсолютно. Просто вот как-то мои родители увидели, что -то. Мне надо этим заняться, и никто меня особо не спрашивал. А как они это побачили? Ты без то занимался? Я не знаю. Или... Нет, нет. Абсолютно, абсолютно, бажания, не абсолютно не было никаких с моей стороны желаний. Просто, ну, вот я знаю, отец мой любит, ну, как меломан, там, всякую музыку. И, наверное, считалось, ну, что ли, престижно там отдать ребенка заниматься музыкой. За отдали, а, а значит, отдали да. солдаты в рекруты. Ну, можно и так сказать, потому что ну, в детстве мне больше хотелось там играть на улице там, и так далее, проводить больше времени там, с друзьями, чем сидеть и звучать ноты. И я могу сказать, что лет до 13-14, до несмотря на то, что я занимался на пианино, мне как бы это было абсолютно неинтересно. И лет 13-14 я увлекся гитарой, и тогда вот можно сказать, что именно в это время я начал понимать, что такое музыка, уже учась в классе, наверное, шестом-седьмом по классу фортепиано. Для меня начало только доходить, что это на самом деле круто и интересно. Кирораду есть чем гордиться, есть кем гордиться. По той простой причине, что кроме Саши Лещенко, который, Лещенко, который выиграл Майдан для Кировограда, у нас есть другие замечательные люди в украшении нашего города, которые действительно тоже взяли в свое время много и гран-при, и призов. А как часто жить тебе можно до чего-то примусить? До, до, того, до тех действий, которые, например, ты не воспринимаешь? Ну, на самом деле стараюсь делать. Но то... знаешь, что это потребно? А, не, ну одно, одно дело, если там мне нужно заняться тем, что мне не доставляет удовольствия и это приносит какую-то пользу, я могу там пойти на какие-то компромиссы. Но в основном я стараюсь делать то, что мне нравится. Тебе подобается писать музыку? Ну, конечно, да, да. Писать музыку, на самом деле, такое занятие, которое, ну вот. Как только ты попадаешь в это настроение и начинаешь что-то создавать новое, обо всем просто забываешь. Потом очень классное впечатление, когда ты что-то сделал, тебе действительно нравится то, что ты сделал, это ну, такая реализация, самореализация, которая не знаю, это очень большое доставляет удовольствие. Может это тебе на написание новой мелодии? Які життєві настроение Ну, безусловно, да. Здесь очень важное настроение. Ну, меня очень вдохновляет природа вокруг. И какие-то события в жизни, там, общение, путешествия. Это все, как правило оставляет след в душе какой-то, и рано или поздно это по-любому превращается в какую-то там идею, мелодию. И иногда так и рождаются какие-то композиции. А події тебе надихают сумні, чи навпаки, э, на почут радісні? Чи э, в зависимости от настрою народжується мелодии – чи лірична, чи мажорно? Не, ну, на самом деле настроение в какой-то момент оно играет роль, но бывает мелодии приходят просто так. То есть, э, Сами э, по себе? Да, ты когда э, играешь там, ну, или там, занимаешься инструментом, или просто играешь, ну, приходят какие-то идеи, которые заставляет, ну, открывает какие-то в тебе внутри ключи, которые ну, заставляют вспомнить какое-то настроение свое. Раз там, и после того, как эту идею поймал, садишься и развиваешь и как бы. На самом деле, очень тяжело сделать законченное произведение, потому что обрывков, фраз и, и всяких музыкальных мыслей очень много. А вот систематизировать и создать вот что-то конкретное от начала до конца, это действительно требует какого-то труда. Вот надо сесть, усидчивость, сесть Довести діло до конца, спокійний і врівноважений Максим давно визначився з власними пріоритетами в житті і вирішив одразу і безповоротно. Лише музика стане для нього і професією, і захопленням. Мені здається, що якщо людина здатна написати це ну музику, як і вірш, скажімо, якщо в нього є така такий дар, то він напевно і в буденності може віднайти щось таке, що зробить з будені абсолютно речі шедевр. Для меня буднее как бы нет. Для меня каждый день это, это новое какое-то там приключение. Даже бывает, если ты сидишь дома, ничего там особо не делаешь. Э, все равно я рассматриваю каждый день как, можно сказать, последний. И стараюсь его как бы проживать так, чтобы ну, не было конфликта с самим собой. Действительно талантливый музыкант, замечательный человек, хороший композитор, всегда придет на помощь, на выручку, причем абсолютно незнакомым людям. Участвуют в благотворительных акциях, в благотворительных концертах. По существу. він дійсно хороший надійний друг. Чому в 32 роки ти проживаєш кожен день як останній? Тому що дуже тільки такі ситуації, які змушують тебе дихати, нова кожну хвилину і кожну мить того, що відбувається саме зараз, момент сейчас, в якому ми зараз знаходимося, це такий головний момент в житті. Тобто а прошлое і будущее це... это Не настолько важно, как момент. Да, это все относительно не настолько важно, как тот момент, который сейчас. Поэтому для меня особо нет разницы, либо это какой-то праздник, либо какое-то событие, либо я сижу дома, занимаюсь там своими делами, я общаюсь с семьей. Для меня это одинаково важные моменты все время. И в таких моментах бывает очень интересно творить какую-то музыку. Он умеет переводить мысли на пальцы и играть. Для того, щоб створювати авторську музику, я зрозуміла, ти обрав такий е, жанр музичної культури, як рок. Да? дарем називається рок-культура, чи ти працюєш в інших. І чому саме рок обрав ти в своїй творчості переважно? Ну, Рок музика настільки всі од'ємлені, і вона такої, як би, така машина, прямо, яка. Пропустить мимо ушей просто невозможно. И она настолько бывает, эта музыка тебя увлекает. И... И вот на моем примере можно увидеть, если мне было 13-14 лет, я увлекся этой музыкой, и как бы до сих пор я очень люблю этот, ну, это направление. И плюс это одна из самых культовых и одна из самых ну, как бы движущих сил сейчас в современной музыке, несмотря ни на что. То есть рок-музыка. Это ее корни. Ну, кроме, э, кроме рока, я, в принципе, люблю очень джаз. Там, могу слушать классическую музыку абсолютно. В принципе, любую музыку я воспринимаю могу там ее слушать. Ну, электрогитара, гитара это, я считаю, больше роковый инструмент. И именно эти корни, как бы, роковые меня питают и до сих пор. чтобы застосовать свои творчести гармоничные ходы на полнонутрабо знать язык композиции ты здесь в композиторскому искусстве? ну к сожалению нет поэтому я не учился приходится осваивать все как бы самому просто мне в этом плане немножко легче что природа наделила меня слухом и я как бы слышу и гармонии ноты которые музыка играет я это могу все воспринять мне это не тяжело там повторить там, на гитаре, либо там, на пианино, это мне очень помогает. Тебе характеризуют, скажем так, музычные эксперты, как абсолютиста, то есть музыканта, который имеет абсолютный слух. Ну, может, часть в этом правды есть, но... Просто я, ну, на самом деле, никогда не углублялся в то, что именно значит абсолютный слух. Ну, могу сказать, что ноты я слышу как бы, без проблем, аккорды там тоже для меня не проблема услышать и повторить их там на инструменте. А как складалась твоя э, доля после э, музычной школы? Где а... ты продолжил обучение? Я закончил Кировоградский государственный технический университет. А почему ты выбрал технический уни... университет и инженерию, а не, скажем, не пошел в музыкальное училище? Ну, это Це... на самом деле сложный вопрос. Я не знаю, почему так получилось. Сказалось, скорее всего, моя недостаточная осознанность в том возрасте. Я просто ну, как бы занимался музыкой и плыл по течению. Вот я закончил школу, и как-то э, у меня школа была кибернетическо-технический колледж, и как-то там были связи с нашим университетом, и после, после школы меня практически без экзаменов туда забрали. Ну, я не сопротивлялся. Да, Я жалею, что я не пошел, э, ну, может быть, в какое-то музыкальное училище, либо там, либо дальше по музыке либо, может, по звукорежиссуре, тогда меня как-то это мало волновало, к сожалению. Но, тем не менее, я все время занимался музыкой. И вот сейчас я просто занимаюсь только музыкой. Ти сказав, що зараз ти займешся тільки музикою, а хіба е, за рахунок тільки музики можна прожити на що? Ну, чому ні? Бо ж бачите, я живий, здоровий, как бы нікуди не діваюся. Але в тебе є сім'я? Так, да, в мене сім'я. Ну, як дружина сприймає, що тільки музика. Чи вам вистачає? Та да все в порядку. Все нормально. Жена мои... ну, я думаю, Это был немаловажный фактор, ну, как бы вообще в наших отношениях музыка. То есть она изначально знала, что я музыкант, и как бы Знала, на нравилось. что шла? Ну да, ну просто вы об этом говорите, как будто знала, на что шла, в том плане, что музыка это какое-то там ну, наказание. В люди, ну, в жизни, я бы не сказала, Нет. что она очень легкая. Тут нужно и музыкой, и дипломатом, и господином, и и мамой. Я думаю, и это другом. в любой профессии обязательно ну, mm -hmm. такое. Музыкантам, не знаю, это тут. Не знаю. Это, это надо задавать вопросы, наверное, тем людям, которые вокруг музыканта. А я со своей стороны могу, может быть, и не замечать каких-то деталей. Ну, в принципе, я считаю, что все в порядке. Величия Величко на свидание становится первым обладателем гран-при первого конкурса имени Владимира Молоткова. То есть там был международные жюри, там были немцы, испанцы, грузины, россияне, члены жюри, то есть реально выдающиеся музыканты. И этот э, конкурс, он для техников, то есть для специалистов, для музыкантов, которые с именами. И наш Максим со своей композицией взял гран-при. Дивлячись на, скажем, ну, молодый век, у тебя уже очень много уже перемог. Саме в музичній сфері, і гран-при, і перші місця в конкурсах, і навіть на пострадянському просторі. Розкажи, будь ласка, про ці перемоги. Яким чином ти і твій гурти до цього йшли? Ну, такими знаковими побідами на самом деле не так багато. Це перше гран-при 2007 год Ми в составі дуету ну, наша група починалася з дуету. С бас-гитаристом Димой Трифоновым мы получили гран-при на фестивале Жемчужный рай в Крыму. И это в принципе было таким толчком для создания полноценной группы внутри звука, в которой мы играем инструментальную музыку. Вот. То есть это был 2007 год гран-при инструментальная музыка. А в 2012 мне посчастливилось стать обладателем гран-при конкурса, международного конкурса гитаристов имени Владимира Молоткова который был, проходил в Киеве. Вот этот на самом деле конкурс ну, как бы очень важен для меня. И э, то, что мне досталось гран-при это был первый международный конкурс в Украине такого уровня. А сейчас он ежегодный, вот в этом году уже третий будет конкурс. Ну, на самом деле для меня это, конечно, очень приятно. И на конкурсе было очень такое профессиональное жюри. То есть это были У музыканты. Ну, например, это Игорь Бойко, знаменитый музыкант, как бы джазовый гитарист, который отметился в своих работах с очень многими звездами, в том числе Валерий Сюткин. Вот, у него своя школа в Москве гитарной музыки. Потом это гениальный наш знаменитый Серго Чантурия, киевский гитарист виртуоз Энвер Измайлов. Это гитарист вообще мирового масштаба, который, если вы знаете, из Крыма гитарист, который обладает уникальной техникой игры на гитаре двумя руками на грифе, то есть такая пианинная Не знаю. техника. Ну, это народный артист даже Украины, насколько я помню. А, также был Александр Могилевский, один из самых востребованных и таких актуальных киевских гитаристов, которые принимают участие во множестве поп-рок и так далее проектов. И итальянец. Джорджо Кробу, это итальянский джазовый гитарист. Ну то есть и то, что вот эти мэтры как бы оценили мою игру, там, мое творчество, мне очень приятно. Это как показатель того, ну, что источник не истекает. Слава богу, что мы с Максимом вот радовались своей музыкой, своими композициями, участием в коллективах, в проектах. Действительно, каждый человек индивидуален, и вот именно его музыка там может показать и характер человека. Не секрет, що в такому складному, я б сказала, виді мистецтва як музика, дуже важливо опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Дуже важливі своєрідні якісь тандеми, дуже відомими якимись, чи виконавцями, чи співаками. Что ты можешь сказать ты в приводу способности себя? Была у вас такая интересная творческая практика с какими то метрами? Ну, я надеюсь, что самое плодотворное сотрудничество с метрами все-таки впереди еще, поскольку я не, ну, не считаю, что сейчас есть какие-то достижения в этом плане. Но хотелось бы отметить, концерт был с Михаилом Бахмановым дважды. Один раз это был в областной филармонии и второй раз в клубе Виктория. Это ну, известный вокалист. Я думаю, что тут прошло все успешно. Может быть, что-то еще будем пробовать с ним далее. Михаил Пахманов и группа «Внутри звука»! Хотел бы тоже два слова сказать о его группе «Внутри звука», вот, о его участниках, то есть, мало того, что они и коллективом взяли, взяли первые места, если не ошибаюсь, земчу жена Севастополь, еще проходил конкурс, вот, и они там тоже взяли первое место. Ну, так же, как гитаристы, я вот хочу рассказать, не знаю, показать крупным планом, там, или как вот есть у меня диски. Це всі три твої диски? Один із них это вот вот этот диск это диск групи «Внутри звука. То есть mm -hmm. это наша група. Вот, вышел в 2010 году. Угу. Mm -hmm. Наш альбом інструментальної музики. А вот эти диски э я прийняв участь в записи композитор. Це ліцензуємо воно? То тобто як ми, да. якщо ми це використаємо в нашій програмі, е агенція з авторських прав не е при, предъявить нам претензії? Думаю, що ні. все в порядке. Да, вот, вот хотел сказать о вот этих альбомах. Это есть такой музыкант, больше известный э, в Европе и по миру, чем в принципе в Украине. Зовут его Антон Калугин. У него есть, он сам из Харькова, и у него есть группа Sunchild и куча всяких других проектов. Э, издается он на английском лейбле C Music. Он пригласил меня даже в два вот, как вы видите, два. Пригласил меня в качестве гитариста. Вот альбом The Red 2011 года. А, здесь все гитарные партии сыграл я. И э, вот этот а альбом... А каким чином вы с ним э, один Ну, один очень хороший человек нас познакомил, как бы, один меломан. А каким чином, если Калугин в Европе, а ты в Нет, он живет в Харькове, но издается он. Угу. Диски на европейском, на английском лейбле. И сейчас как бы интернет позволяет работать удаленно, то есть я в своей домашней студии там записал все треки, отправил ему и он как бы угу. э занимался сведением, мастерингом альбомов. Вот этот а альбом фен. самый свежий, закончилась работа в декабре 2012 года угу. и вышел он в 2013 году, это ну тоже здесь в каждой композиции в принципе я исполнил гитарную партию. Не так багато сучасній рок-культурі композиторів визнаних, ще менше титулованих. Перемоги і гран-при престижних фестивалів красномовно доводять, що Макс та його команда внутрі звука на правильному шляху. Тобі тебе є якась мрія, яка не здійснилася у твоєму житті, але ти дуже цього хотів, але знаєш, що це ну, скажімо, місія не випавна. Насамділі. Ти домагаєшся всього чого хочеш? Ну, как так ответить? Наверное, да. Наверное, да. Партнер программы – ресторанный комплекс «Тихая гавань».